どうぞ。 Добрый вечер, уважаемые друзья. Сегодня 22 декабря 2020 года 19.00 северное время. Э, матч вынесенный на будний день. Матч команд Высшей лиги, отборочного турнира Высшей лиги, чемпионата Луганщины 2021. Встречаются команды главного управления национальной полиции в Луганской области, ГУНП Луганская Северная. Футболки синие, ворота, спра... ворота справа от нас. И команда Лисичанский Будивельник футболки белые, ворота слева от нас. Э -э, ГУНП команда, которая не потеряла ни одного поражения, не потеряла ни одного очка. Ну и команда, и, -и команда, команда э -э, Лещанский Будивельник по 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 по. -по по последней информации также не потеряла ни одного очка. Если, и, и, если я... Ну да, команда Лещанский Будивельник, как и ГОНП, сенсационно обыграли ИВТ. Итак. Как и команда ГОНП, обыграли и чемпиона Луганщины ИВТ в своей группе. Вот таким образом. Как, каких составов команды выше? Сейчас небольшая заминка, там э, пока не готов игровой мяч. Сейчас арбитры э, занимаются подготовкой мяча. Команда ГУНП, ворота справа. Ворота Александр Бахин, номер 71. Номер 10 Эдуард Аридорога. Номер 7 Сергей Попов. 6 Михаил Хлеб, 5 э, э, Антон Молодовск. 11 Сергей Полищук. 4 Владислав Жарко. 9 Антон Каштан. 16. Кирилл Зеленко. И третий номер Александр Кагала. Вадим Сердюков, главный тренер команды. Капитан команды Эдуард Калидорога, вот он 10 номер. Я весь состав назвал. Сейчас на площадке 6. -й... А, не назвал еще 8 номер Дмитрий Бурля и Александр Герасимов 13. -й. Сейчас э, на площадке у ГУНП 13 Александр Герасимов, 8 Дмитрий Бурля, 10 -й. Эдуард Ридорога, шестой Михаил Трехлеб. Ворота Александр Блокин. Будивельник. Футболки белого Ворота слева. Воротах Александр Майба номер первый. Седьмой. Ян Зизулин. 17 Евгений Муштаев. 20 Дмитрий Жданов. И третий Виталий Селин. Капитан команды Виталий Селин. Главный тренер команды футбольного варианта Евгений Удаляускас. Он сегодня не играет. И президент клуба Константин Желтаков. Он, естественно, сегодня... На трибунах, как часть команды Лещанский-Будивельник. Повторяю, обе команды пока без поражений. В матче, в котором Лещанский-Будивельник по факту проиграл трое, команде трое было засчитано поражение за участие двух фут футзалистов с нарушением правил регламента. Дмитрий Жданов, контратака. Естественно, Гонфе на уикенде провел непростой матч против Трои. Сумел обыграть в непростом поединке. В принципе, у Гонфе практически все матчи были сложными. Такими. Поэтому простых матчей здесь нет, даже в отборе, друзья. Схема простая. Нужно в этой группе из шести команд занять первое, второе, третье место, чтобы выйти в высшую лигу. Ну, вот обе команды фактически это себе гарантированную крештовину Муштаев попадает. Но всегда есть вопросы. Всегда есть вопросы. Столкновение Бурли и Муштаева сейчас. Матч обслуживает. судейская бригада в таком составе. Артем Федоричев ближе к нам. Работает. И второй арбитр Данил Цуканов, оба Северо-Донец. Третий арбитр Александр Горшков. Антон Каштан под девятым номером появился в ГУНП. Будивельник пока без изменений. Будивельника в ротации всего двое. Двое молодых, молодых футзалистов. Поэтому э, скамейка такая себе сегодня у, будев, у Будивельника. Уважаемые друзья, сейчас на данный момент пока нет у нас прямой трансляции. Сейчас мы ведем видеозапись наша. Ну, пытаемся по ходу вот сейчас наладить прямую видеотрансляцию. Возможно, через несколько минут мы, мы появимся в прямом эфире. Михаил Трехлев с мячом. Друзья, два тайма по 13 минут, вы уже знаете. Регламент, это чистое время. 11 минут 15 секунд до первого тайма. Каштан! И не попадает Трехлев. Сейчас первый такой острый момент. ГУНП. Первый острый момент создала команда ГУНП. Сразу же в ротация в составе появился э, Александр Кагала под третьим номером. Герасимов Грошимов пробивает выше ворота. В турнире в Луганщины выступает команда э, китан Байдовка команда, которая опекает, скажем так, Александр Герасимов, это земляки, он сам из Байдовки, это возле Старобельска. Вот оттуда родом Александр Герасимов. Аридорога, Айкагала, Рубежание. Антон Каштан из Кременной. Александр Бакин из Рубежна. Вот получается так, что в этом составе у нет, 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 даже северодончанка. Дмитрий Жданов, здорово! Жданов! Ну а передачи, не успевал Ян Зизюлин на эту передачу. Дмитрий Жданов э, сам из Алчевска. Ян Зизюлин уроженец, скорее всего, рубежного. Появился Никита Шумейка по девятым номером, Кадиевчанин. Ну, Виталий Сеневич, из Новой Дара. Александр Майба выходится из Белокуракина. Вот такая география. Даже вот тех 8-10 футболистов, которые находятся на площадке. Самая широкая география. А Голова Здорово в обороне играет Виталий Селин. В минувшую пятницу состоялось награждение честной команды Лещанский будивельник футбольного Лещанского будивельника. Футбольного будивельника, который по итогам чемпионата Луганщины 2020 по футболу. Второе место, серебряные награды. Ну и там, значит, президент Личанского будивельника Константин Жалдаков поставил перед командой конкретную задачу. Выиграть футзальный, футзальный чемпионат Луганщины 2021. Вот так вот. Ни много, ни мало. Напомню, в минувшем сезоне Речанский будивельник дебютировал в чемпионате Луганщины и занял высокое четвертое место в высшей лиге. ГУНП было на ступеньку ниже, пятой. Вот, то есть встречаются команды четвертое и пятое место прошлогоднего чемпионата Луганщины. Сейчас они идут без поражений в отборочном турнире. Естественно, в основном турнире высшей лиги команды начнут с нуля. Тем не менее, видимо, такой факт. Жданов, не точная передача на Яна Владислав Жарко по четвертым номером появился в ГУНП. Вот в его адрес пошла передача, неточная передача. И Кирилл Зленко под шестнадцатым номером. Шумейко пробивает Шумейко, справляется. Справляется с этим ударом Александр Бухман. Высокий пресс включает там Дмитрий Жданов.

Шумейка. Вот он Шумейка показывает свой дриблинг. Быстрые ноги очень у Молодой совсем, 16-летний парень. Отложенный фол у команды, команды ГУНП. Это первый фол сегодня. За 8 минут 53 секунды до окончания первого тайма. Шумейка. Здорово провел два последних футзальных матча, включая включая матч э, мемориала Богдана Личины 2020, который которой Личанский Будивинник занял четвертое место. В ГУНП там не играл. Бурда. Кирилл Зеленко. Вот перехват Шумейка, а никого нет впереди мяча. Ну, потихоньку набирается опыт. Э, уже Третий сезон. Никита Шумейко играет во взрослом футзале. Подтягивает его Евгений Николаевич Гуделяусков. Вышел Евгений Муштаев под 17-м. По прежнему на площадке Зизюлин 7-й, 3-й Селин 20-й, Дмитрий Жданов. Без замен. 8-24 до окончания первого тайма. Более широкая ротация у ГНП. Сейчас три хлеб снова на площадке. Шестой, восьмой Бурля, пятый Молодовский Антон. Вот он сейчас на чем Антон Молодовский. Четвертый Владислав Жарко. Э, на скамейке сейчас Эдуард Аридорога, который в этом сезоне и, наверное, во второй половине прошлого сезона уже больше стал как бы отдыхать. Если раньше он практически не покидал площадку, то сейчас мы видим, что Эдуард Аридорога стал более командным игроком. Пошло ли это на пользу? Ну, судя по результатам, наверное, да. В интервью э, телеканалу Заря, за 72, Сергей Стебловский сказал, что его удивил, удивляет и как бы он оценил, э, Сергей Стебловский, играющий тренер команды «Фаворит», что он высоко оценил именно игру команды «ГУНП» в этом сезоне. Редорога угловой. Антон Молодовский. 7.41 до окончания первого. Тая. Заиграли Александра Блокина. Прикреп. Передача не прошла. Передача. Дизулин Муштаев. Муштаев имел. Хороший момент. Пробил Крестовину сегодня уже. Евгений Муштаев. Ну, в победном матче против ИВТ в составе. В составе Будивельника играли Дмитрий Тертышный, Виктор Харченко. Ну вышел и успел как и перевести мяч. В сторону ворот, но там Александр Бахтин вышел из ворот, сократил угол обстрела, ликвидировал эту угрозу. Ну, неплохая такая скоростная атака сейчас прошла у Будивельника. Муштаев, чтое, Муштаев. Два в одна, два, два в один. На этот раз не попадает. Три удара по ротам Евгения Муштаева. Один в рамку, один крестовину, другой, третий мимо. Не лучшим образом себя чувствует Евгений Николаевич Гудаляускас. Так бы он вышел, помог бы команде, конечно. Нет. Сослался на состояние Видите, Ветеран уже 30, сколько там, 36. Михаил Трехлеп. Аридорога сегодня в розовых своих, в розовых, в розовых кроссовках. Зизюлин! Не забивать! Прорвался я Зижули, но не смог переиграть Александра Блокина. Это пол. Я на это пол. Нет, фол у ГУНП. Вот так вот. Фол у ГУНП. Да, получается отложенный фол ГНП и реальный фол сейчас у Будивельника. Счет пополам. ГНП Будивельник 2-1. Аридорог. Э -э, Михаил Трехлеб у мяча. Вот там и Аридорога. Кто из них будет бить? Ну да. Попадает Зизюлина. Аридорога. Пробивает Майба. Селин. Не спешит Селин. А ты куда пробивать? Зизюлин. Да, Муштаев. Ну, просит. Да, ну, хорошая передача Станова. Серия. Ну, вот осторожничает Будивельник. Обратите внимание, кто-то с мячом вроде вырывается в контратаку, а впереди мяча, высшей линии мяча никого нет. Осторожничает. Максимум вдвоем выбегают в контратаку. Вот он Ришар когола И... Здорово, Майба! Как сейчас прочитал, что будет передача на Герасова? А Кагала как сыграл? Ждана! Друзья, появился под 23-м номером Гдивенника, совсем молодой. Никита Колесников, 16 лет. Колесников. Сели. Мустаев.

По-прежнему Майба творит чудеса в воротах. Мы помним тот легендарный его сейв на последней секунде встречи против ЮТ, когда он даже <laughs> не знает, какой часть тела он бил этот мяч. Кагала. Тяжело мяч забрать у Александра. Массивный такой. Ноги длинные. Дорога не прошла передача. Никита Колесников в минувшем сезоне играл в какой там третьей лиге, по-моему, в составе команды Диана. Какой-то опыт уже есть у Никиты. Он, как и Никита Шумейка, они воспитанники Луганского областного спортлицея, что находится в Кременосе. 4 минуты 42 секунды до окончания первого тайма. 0-0. Владислав Жарко мяча. Буля Жарко. Перехват Сирина. Ну тут 2-2. Потихоньку страшно накаляется. Зеленка как прокинул. Вот там Майба. Майба хорошо. Вышел из ворот. Уже набрался опыт Александра Майба за эти пять сезонов, которые существуют, ну сколько 5? Э, когда вот уже оформились окончания чемпионата Луганщины, какой там э, в 2016 году первый чемпионат был, ну, проведен, осенью 16 -го. Ну да, вот 16, 17, 18, 19, 5, сезон, скажем. Май раньше защищал в рота команды. Э, как она, каскад, потом Лугэксперт, эксперт. И вот с прошлого сезона Лещанский бугивельник. Так и футбольного, кстати, так и футзального Лещанского бугивельника Александр Байба. Сам он из Белокуракина. в вот этом сезоне команда из Белокуракина играет в отборе ко второй лиге. Никита Колесников, он коренной лисичанин. Неправильно ввел мяч в игру Никита Колесников. Это Сергей Попов, седьмой номер у ГУНП. И неправильно вел Сергей Попов этот мяч. Редко бывает такое, что приходится третий раз одной и той же точки вводить мяч в игру. Вон оттуда нужно вводить мяч в игру, показывает Артем Федорищев, арбитр встречи. 3.57, я называю время до окончания первого тайма. Никита, шумей, конечно. Ну, обе команды имели такие по, по два остров момента. Наверное, даже э, ГОНП имело все-таки два. А хорошо пятка здесь Зюрина. Ленко. Зеленко передача на Каштана. <связь> вот там сейчас Зизюлин, но успевает все-таки. Бурля, Бурля пробивает не точно. 3.32 до перерыва. Данов, Зизюлин, вот как Жизюрина, он там уже вдвоем, и все-таки немножко заблокировала его сам, ну, наверное, в пределах правил. Лакин, Там Муштаев против Ау! Попова, Жданов, Алидорога. В свое время проходил азы футбола в Донецком Металлурге в Академии, а футзала в ЛТК в Луганском. Уже этих команд не существует. Вы сами знаете, по какой причине их не существует. А эти дикари дорога здесь зажигает у нас чемпионат Луганчик ставит ставе гон Гонфе. одним из таких знаковых футболистов. Вот он Шумейка. Вот он Шумейка. Вот Шумейка. Вот Что может делать с мячом Шумейка? Тяжеловато уже сейчас против 16-летнего пареньча приходит. Да, не хватает, конечно, атлетизма, это понятно. Антропометрии не хватает. Вот сравните Александра Кагалу и Никиту Шумейка, да? Но у него свои есть годы. Растет паренек, безусловно, растет. Две дорога начинает 2.34 до окончания первого тайма. Трехлеп. Трехлеп недавно получил бронзовый медаль чемпионата Луганщика по футболу в составе команды Лещан Шахтами Дмитрия Мельникова не знаю подробностей, где и когда это все проходило. По будильнику я уже сказал, а вот по шахте Немельникова не знаю. Спортивный Донбасс там участие не принимал, мы даже не присутствовали при награждении, поэтому не знаю деталей. Минутный перерыв берет Лечанский Будивельник за 2.08 до окончания первого тайма. Будивельника три фала. У ГНП три фала. Два фала у Будивельника, у, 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 у Судя по табло на судейском столике. На табло у нас счет э, ГНП будивельник 0-0. А на счетчике фалов там наоборот. Э, будивельник. 2-3. Ну, неважно, там остается 2 минуты 8 секунд. Я думаю, команды не нахватают еще по 3 фола, по 4 пола. Хотя все может быть. Вчера Манчестер Юнайтед, Лидс Юнайтед. 4 минута 2-0 в пользу Манчестер Юнайтед. Все может быть. Такова. Трехлеп, трехлет пробивает. Вот я похвалил Михаила за бронзовую медаль, он взял и сразу пробил поворотом. Наверное, услышал меня. В Лисичанске играет Михаил Приклеп. Далее Алисевин. Муштаев. Муштаев. Севин. Редорога. редорога. редорога нельзя давать бить с этой дистанции, как она пробывает. Зизюлин. Зизюлин ошибается. Герасимов. Положиться по удару Евгений Муштая. Хороший матч, друзья. Минута 39 до окончания первого тайма. Кто-то будет интересно в тайме втором. Александр Герасимов с углового. Там Селин. Селин просто выбивает мяч вперед. Зазюм пытается зацепиться. Проходит. И Герасимов в правильном подкате играет. На такой скорости непросто. Сейчас знаете, как судьи относятся к этим подкатам сзади. Сразу в футболе, по крайней мере. Вар, желтая карточка, а если Вар, то и красная. Слава Богу, что у нас не судит э, миссис Монзуль. Зато играет Блохин. Александр Блохин. Если кто помнит два Олега, мяч попадает в тросик. Это посторонний предмет. Минута 21 секунда до окончания первого тайма 0-0. Знаете, это хорошо, что мы находим в будний день возможность провести такой матч. Плохо, что вот сегодня у фан-клуба 12 игрок и Лисичанск не было возможности осуществить прямую трансляцию, к сожалению. Ну, тоже. Наверное, у них есть свои причины на это. Но тем не менее, я думаю, сегодня уже после 21 часа будет возможность этот матч посмотреть у любителей футзала. Точная передача. А может быть Михаил Трехлеб просто не просчитал такой ход своего капитана Эдуарда Аридар Роги. Они примерно одногодки, оба изрубежного, играли по юношам. О, Муштаев, Муштаев. Муштай! Ну, простое решение, Женя, ну что такое? Очень простое решение. Таким решением такого вратаря, как Александр Блохин, не обыграешь. Муштаев. Нет, слева Кокола открывается. Добивает, не точно. 45 секунд до свистка на, на перерыв после первого Майба, Колесников. Дальше в борьбу. Трехлет. Решников этот мяч отбирает. Догола. Герасимов. Справа Ридорога просится. Вот он мяч получает. В розовых кроссовках Эдуарда Ридорога. Перехват Селина. Нет, Ридорога все-таки цепляется за этот мяч. 22 секунды. Разворот Герасимова. Блокируется удар угловой. В 19 секунд чистого времени до окончания первого тайма. Хороший поединок. Ну а какой он мог, мог быть? Играет лидер отбора в этой группе. И вот так где-то болтается там на четвертом месте. Вот так вот. Михаил Трехлеб решил. Не знаю. На что надеялся, Миша, не знаю. Колесников. Дизюлин. 14 секунд. Трехлеб. Преимущество ГУНП концовки первого тайма. Преимущество. Трехлет. Перехват Муштаева А никто не побежал влево. Матч первый там закончился, друзья, 0-0.